тысяч красочных фейерверков. Ну, конечно, многие секреты нам не раскрывают, но известно, что в этом году победный юбилейный салют будет отличаться своей масштабностью. Необычной хореографии огня. В небе мы увидим различные фигуры в виде цветов, звезд. В общем, все самое интересное. И сейчас очень много здесь людей собралось на смотровой площадке Воробьевых гор. Несмотря на то, что сейчас холодно, всего около +1 градуса, оделись потеплее, заняли лучшие места. И, конечно, все в ожидании. И у зрителей телеканала «Россия-1» есть уникальная возможность увидеть этот красочный победный салют с лучших ракурсов. Мы тоже готовы к трансляции. Вот сейчас туда делятся эмоции. Все уже взяли в руки телефоны. Остаются какие-то считанные секунды. По всему городу расставлены салютные установки. И остаются, вот как мне сейчас подсказывают, какие-то секунды. Давайте вместе будем наблюдать, как небо над Москвой. Первый удар. Смотрим.